Итак, всем привет! Хотел сегодняшнее видео посвятить амортизатору. У меня амортизатор рабочий, но дело в том, что вот чехол, что с ним произошло, это правый амортизатор задний. Он был возле трубы. А труба немного болталась у меня сзади. И прикоснулась к амортизатору. И так как видно, пыль, ну сам пыльник сгорел, он пластиковый здесь. Так, и сегодня я хотел показать, если у вас амортизатор целый, да, приключилась такая беда, то его можно спасти, потому как, ну, из-за пыльника, да, вот тут дырка, это все будет попадать на шток, и он начнет там коррозия быть, плюс грязь попадает, и быстро наверное, съест сальник внутренний, и начнет вытекать масло, он перестанет держать. У меня амортизатор задний двухсторонний, в две стороны держит. Такая вот беда приключилась. Что хочу сказать, что это все очень быстро делается. Я нашел у себя дома кусок трубы, вот такой вот, обычной, 50-й. Так, секунду, сейчас кусок покажу. Вот такой вот. 50-я труба канализационная, да? И она как раз подходит на, на амортизатор. Диаметр практически. Тут она чуть-чуть даже меньше. Она плотно очень заходит. И вот что получается. да? Вот этот шток, который был без пленника. Я его сюда... Он очень плотно. Я его немножко развальцевал. Эту внутреннюю сторону самого пластика. Ну, зачистил под конус. И набил на него. И вот такой вот чехол получается. Он хорошо, крепко очень стал. Ничем не отличается от того. Пыльник, так сказать, для амортизатора. И вот ставил такую каемку маленькую. Здесь все видно. Такая вот каемочку я оставил маленькую. У меня сейчас фена пока мест нету. Но у меня есть паяльник. Я паял трубы дома. Я сейчас этим паяльником... Нагрею паяльник и просто его вот эти вот края нагрею. И немножко я его задавлю вовнутрь, чтобы он мол, мало чего когда-то где-то притрется туда-сюда, чтобы он ну, не выскочил. Так, паяльник прогрелся. Сейчас я попробую сделать и покажу, что получилось. Итак, смотрим, что получилось у нас. Вот как видно пыльник из трубы 50 канализационный вот здесь вот для края как было видно я нагрел и их просто заволицевал вот сюда на край вот и для сравнения я хочу сейчас показать насколько он крепкий насколько он крепко держится так вот я вставил его в трубу, ногой держать, потому как одна рука занята вот, он завальцован в одну сторону, видно я не держу за за амортизатор или за это ухо, я просто держу за пыльник и тяну его наверх. Напоминаю, амортизатор двухсторонний. Смотрим. За пыльник. Оп, он полностью вышел. Видно? Видно, он полностью вышел. Теперь тянем его вниз. Опа! И опять наверх. Опа! И опять вышел. Ну, я думаю, этого примера достаточно сказать, что пыльник очень даже плотно сидит, очень хорошо. И будет служить долго и нудно, пока не умрет амортизатор. Вот такая вот дешевая сказать дешевое восстановление амортизатора ну да если амортизатор уже негодный то конечно можно купить не можно а нужно покупать новый но в таком случае как у меня амортизатор целый а только пыльник э, порванный прогорел вот такая вот вот такой вот ремонт недорогой амортизатор на этом все хочу сказать всем всем удачи всем пока